здравствуйте будущие покупатели мы хотим вам показать вот наш чуть совершенствованный аппарат асо 50 то есть это аппарат напорного типа чуть-чуть данный аппарат нами вот данная модель конкретно нами разработана Данную модель мы ни у кого не украли то есть дизайн чисто наш украинский. Да, чем э, улучшился наш аппарат? То есть данный аппарат является базовым, то есть как бы он без шиберного экрана. То есть какие улучшения вот нашего аппарата? Вот одними из улучшений нашего вот аппарата как бы является вот э, калиброванное вот сито. То есть как бы его вот достоинство вот нашего калиброванного сита. То есть сделано вот как бы достаточно качественно вот калиброванное сито. Э -э, то есть диаметр ячейки там 3 мм. То есть гарантия то, что как бы здесь не будет пропускать э, данное сито никаких там крупных э, песочин или, или мусора. В общем, работа будет как бы вот, идеально стабильной. То есть как бы это уже не сетка, это уже калибр. Это очень хорошо. То есть вторая из э, таких очень важных особенностей как бы вот нашего аппарата. То есть мы сделали вот темную горловину. То есть вот еще не покрашен аппарат от песочи, ну видно, что он как бы там за ночь чуть-чуть уже там э, прихватило его. Э, чем достоинство? То есть раньше мы делали вот а 50 как бы э, доступ э, к баку, ну доступа, доступа к, баку, к баку не было. То есть как бы многие покупатели наши как бы, используют его достаточно профессионально, в основном это пескостройка дисков, засыпает туда или электрокорунт, или чугунную или стальную дроп. Ну, вообще, как бы материал, не песок. То есть, что мы сделали? Вот данная конструкция крепится у нас на четырех болтах, и вот можно открутить, снять, получается, вот клапан на направляющий, и вот появится вот такой доступ. То есть, для чего доступ, мы так называем его, получается ревизия, ну, или замена клапана, или там просто как бы очистка данного аппарата. В общем, маловероятно какие-то причины. Вот, можем продемонстрировать. Вот стоят 4 болта. откручивая 4 болта на шестиграннику. Мы их чуть подматали герметиком, чтобы как бы песок там не... И как бы вот данная вот горловина, его можно снять. Как бы снимается она или будет, будет она сниматься или не будет сниматься, как бы мы не знаем. Ну, хотелось, чтобы она не снималась. Но во всяком случае, такие явления есть, что или вода попала, или кто-то туда набросал, или просто как бы замена вот непосредственно вот резинки. Ну вот на данном аппарате это вот установлен благоделитель модели 222580, то есть с пропускной способностью до 2 кубов в минуту. Человек будет использовать его в профессиональных целях, подключает его к компрессору где-то ПК-175, ну чтобы там шпарило, будет здоров. То есть дальше, что мы хотим продемонстрировать, одной из особенностей нашего маленького аппарата, вот это безопасное соединение. То есть безопасное соединение точно такие же, как по евростандартному. Единственное, что они ну, вот, стальные, точные. То есть вот эта штука, она прикручивается непосредственно к узлу смешивания. А вот эта вот часть, как бы вот ответная, здесь что у нас находится? Тоже безопасное соединение, так называемый соплодержатель. Кран для аварийной установки и сопло. Сопло у нас стоит материал внутри э, карбид вольфрама. Карбид вольфрама, то есть конкретно материал там ВК-6. То есть его где-то вот хватает ориентировочно часов на 400 работы. Ну вот, тут покупает вот такие сопла, потому что сопла мы продаем намного больше, чем самих аппаратов. И покупает и те э, товарищи, у которых как бы и нет наших аппаратов. Ну, в общем, покупает реально там достаточно много, у кого компресс ориентировочно где-то рассчитан на купили меньше получается куба то есть еще раз повторюсь диаметр сопла 38 мм и вот наш аппарат вот состоит как бы вот это 4 метровый рукав специальный абразивный вот данная вот комплектация узел смешивания узел смешивания обращу ваше внимание вот конус схождения 45 градусов вот этот получается усиленный рукав какой-то там армированный, ну, в общем, как бы на него гарантию ну, 100 лет дадим. Влагоделитель вообще на автомате, совдепе ну, полный автомат. То есть, как бы, не европейский, что отключил, включил, как бы, вот, поступает влага, он автоматически сбрасывает влагу. Очень хорошая и удобная вещь для профессиональной работы, что не надо бегать, постоянно откручивать, закручивать, ну, как бы, вот, одна из плюсов. Ну и, конечно же, получается съемная вот горловина для доступа и калиброванная сито. Ну, в принципе, все. Как бы визуально аппарат можно посмотреть. Ну, та же самая ручка. Что там, пятачок. Удобная конструкция в передвижении. Вот видно, что на еще на непокрашенной модели из чего состоит наш пескостроенный аппарат и как он сделан, какого качества. То есть, как бы еще там ничего не сделано, в принципе. Перед покраской все аппараты мы стараемся от песочить, покрасить их, загрунтовать, ну и закрасить, как бы, чтобы не было потом коррозии, потому что никто не знает где аппарат будет стоять, или в гараже, или на улице. Ну все, обзор закончен, всем спасибо, удачных покупок.